Друзья, приветствую вас. Часто люди сталкиваются со скрипом при складывании бокового зеркала. То есть, что нужно будет сделать? Во-первых, нужно будет здесь вот отсоединить заглушку. Заглушка выглядит вот таким вот образом, всего лишь на двух клипсах она установлена. Вот таким вот образом она стоит. Там сами провода отсоединяете. Что у нас происходит дальше? Дальше мы здесь боремся с тем, чтобы открутить вот эти три болта. Эти три болта откручиваются. И далее, когда открутим, покажу, как устроен механизм и что надо смазывать. Не получается пока открутить. Так, друзья, второе включение. Мы не можем открутить вот эти вот три болта, не можем открутить. У этого уже начинается слизываться грань. Вот, не знаем. Возможно, так и оставим. Но вы знаете, что если у вас получится их открутить, там будет такой круглый механизм. И его надо будет смазать. Но в данном случае, наверное, данное авто дальше будет ездить со скрипом при складывании бокового зеркала. Пока.